Следующий слайд. 2009 год. Программа называлась Майский период. Измерение будущего. В рамках этой программы был международный проект Европейский урок и два по лесу 6. Авторской песни Правый В Следующий слайд. 2010 год. Майские диалоги. Это программа, которая подавала заявку на столько типа первый тракт. Проект уроки французского. Следующий слайд – проект «Молодёжный конкурс в 2016 году». 2012 год – программа «Золотмайские высоты» в Новый Стар. Здесь были такие проекты, как «Проведение балов, предчувствия весны» и «Два хоров». То есть про предчувствия весны. В 2012 году этот проект поиграл грант, в 2013 в марте месяце ре реализовался, так сказать. Напомню, что все в Майске, это 5 тысяч человек жителей. Градообразующие предприятия этого поселка – это свинокомплекс. Две с половиной тысячи взрослого работоспособного населения работают в на свинокомплексе. Выращивают 200 тысяч голов ежегодно, то есть поддерживают. Вот. И заметьте, то есть ну, работяги, по сути, можно сказать, далеко немножко. Да? На этом бале присутствовало 100 пар непрофессиональных, Те, кто в течение э, полугода занимались э, об, изучением, обучением, э, бальными танцами, тренировались, репетировали, и совместно с приглашенными. Э, руководителями организовали, я считаю, очень достойный праздник, очень красивый, опять же, благодаря нашим идеям, нашим молитвам. На реализацию данных проектов, вот данных трех, которые я перечислила в территорию было привлечено около 1 миллиона рублей. Для Майского это очень важно. поселок стал упоминаться в региональных СМИ в поселках начали принимать начали участие в различных конкурсах. Дом культуры начал обновлять свое оборудование, появились новые костюмы для танцевальных коллективов, ну и много других позитивных изменений получила данная небольшая территория благодаря вот, так сказать, развитию творчества своего потенциала. Детей денег очень много, нужно им помогать, мы стараемся это делать только в нашем городе, в районе, в отдаленных уголках нашего района. Ну, спасибо за внимание.

у нас есть одна программа, одна из новых для вашего опыта. Там, там я тоже продаюсь это можно, там, uh -huh. Спасибо. А сколько сотрудников, извините, у вас? Я выслушаю и отвечу. Вы члены, Альянса? Да, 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 да. Альянс входят это... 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 местных сообществ. Пермск. Пермского, да. Там, по-моему, ну, десяток входит фондов. Э, с самого начала я не могу сказать, но я думаю, что года 2060 года. Mm -hmm. а, я относительно новый, <клышко> очень новый. Поэтому э, да, совсем не живем, но я с работы фонда знакомым просто в организации очень должно быть сопроводитель, количественный став нашего фонда, штатных собственников три человека. Это президент фонда, исполняющий исполнительный директор, и я проектный менеджер. Еще у нас в фонде устроены дрои инвалидов благодаря программам. Они получают совершенно лицензированные деньги, ну, то также вот у нас есть люди, которые работают на одной из программ, очень в случае бесплатной ярмарки, она не Еще там фото-видеооператор тоже выучен из наших средств, с тоже пишет проекты, участвуют в разных мероприятиях. Основная нагрузка и основные идеи у меня есть с тобой горы в наше объект. Часть программ. Так, так. Я побольше. с удовольствием пожалуйста, пожалуйста. Спасибо, да. А в а контакте всех участников пожалуйста. еще есть раздаточные папочков. Здесь есть спасибо. участников Спасибо большое, Ирина. Вынуждена соблюдать. Да, да, Ирина, это, да. Обязательно. да, спасибо огромное. Сейчас на слово приходит человеку, который чаще всего встречается. Фами чья фамилия? Чаще всего четыре раза я посчитала ее. Встречается в программе нашего форма. Елена Кручина, нижний Новгород. Сегодня я буду презентация. Как вы говорите? Как у вас В Воскресенье всего. воскресенье. Это мини-проект, который перешелся на семью, в конкурсе отмечены дела и, в принципе, в этом конкурсе выяснилось, что даже за маленькие деньги идет большой революционный проект. Почему? Хотелось бы что про наш семейный конкурс в Можно какой нибудь картинку? Дело в том, что я сейчас буду рассказывать не по всеми слайдам, дело в том, что Николай общественные организации, в принципе, как правило, решают какую-то проблему. Это медицинские семьи, это инвалиды, это дети-сироты и прочие благополучать. А семья, обычная семья, она не получает поддержки, потому что у них все хорошо. Управляйтесь, да? да? И а, никто не делает ничего сейчас для семьи что раньше делали в семьях 19 веке. Ну вот деревни возьмем. Что делали крестьяне в свободное время? Какой был досуг? Пароли по пятницам. Нет, почему? как раз в воскресенье, вот эти семьи того времени, 19 века, как раз вот они проводили свой досуг. Они одевали красиво.

Озарение родителей в возрасте детей похоже, но на парк, но это бывает очень редко. Дети не видят взаимодействия родителей с другими семьями, с другими взрослыми. То есть они не видят, чем они занимаются, или если видят, то это не очень, очень хорошо. За столом, да? И, э, есть такая пословица, я не помню точно, может кто-то из родителей знает. А, покажи мне, я забуду. Это конфликт. Дис, покажи мне... А я забуду, мне... расскажи мне, я забуду, покажи мне, может быть, я запомню, до... вовлеки меня, да, и тогда я пойду. Делай со мной, и тогда я ссылаю. У наших детей они висят в интернете, у всех есть дети, внуки, пресники. У них нет навыка Мингу досуга, к сожалению. И мы можем научить их только приобретая совместный опыт. Я хочу, чтобы вы воспользовались нашим опытом и, может быть, на базе. Ваши организации тоже обратили внимание на семьи техники, свои. Здесь уже все прочитали. Ну, собственно, все, что я сказала, пропаганду позитивную голову и семьи, чтобы ребенок не видел папу и маму в интернете, на кухне увидел, что родители будут общаться, коммуницировать. Можно дальше, там будут красивые фотки. Мы играли. На самом деле, в семейном мы играем, и самое, ну, для меня было откровение, когда мы играли в «Что, где, когда», достаточно серьезно играем, и думали, что дети наши бегут в игровую комнату. Дети всех возрастов сидели рядом, и слушали, как взрослые пытались вспомнить что-то из истории, какие-то пласты знаний своих понятий. Дети так себя и физически лично это интересно, потому что какие-то идеи подкидывали. Это было удивительно, это было приятно самое главное, вот вы знаете, самое главное, что и родители получили удовольствие от общения с детьми, вот именно в таком формате. Не вывести их куда, -то. а именно взаимодействовать с Дальше. Да, это мы все играем. Да. Мы сейчас с вами поиграем. В новую. Ну, да. Значит, смотрите, давайте остановимся на трех карточках. У кого они останутся, это бомба. Она взрывается в любой момент. То есть от трех секунд до двух минут. Нужно быстро ответить на вопрос. Есть какое сочетание букв? Да?

Вы просто долго у меня не бомбу. Мне надо было. бросать. Да, да. А только шутиные можно. Всё, что угодно. На самом деле есть правило, но мы все. Поломать. Ломака. Отключить бомбу. Они включают А, поломать. Медленно передаёт. Ломака. <связывая> кто Голом... Я понимаю, я не могу ничего. Ломки. Доброе слово, ломка. <связывая> Просто ломки. Голова можно. Голова скажи.

на ну, уже, не давай, не Все, закинул. Нет, нет. Поломка Я говорила поломать. Поломка не говорили. Папелома. А вот так она, да? Я надо Трудно.

Азербайджан. <laughs> <laughs> да. Она перестала Все. Она ну, вообще уже, она она уже, уже делает. Делает. Ну как Олега она что сорвет? А давайте послушаем песню. По а, Я просто хочу сказать. <aptly> да, важно, ты, ну, но, к сожалению, ]強. это так, через два месяца мы, мы конечно, мы... Мы а были какой? Кто, -то собой, собой, кто не больше наберет этих Да, вот да, nah. да, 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 очень больше что-то побывает. То есть дети совершенно нет, были не, не способны быстро реагировать или как-то такой словарный вопрос. Через два месяца mm -hmm. я увидел мальчика на свамках леган за словарьм. Он успевал, пока бомбу в руках. Нет, он был закрыл он читал слова, он выучил всем, что-то. Для нас это продается, это продается в Инстаграм. На самом деле существует большое количество датчиков, это...